Я там был часто в этом в детском доме. И у меня раньше был виноград, я им туда виноград приносил. И я сейчас, время такое, почему я это сделал? Потому что их там не, не очень-то это. Ну, коллеги там разные, и сироты, и коллеги были. А это сумма у меня была я хотел делать у себя ремонт, капитальный ремонт. Это в 2009 году. Я у себя... В общем, почему детям я бы это проводил? Потому что сироты, я сироты, я детей сирот жалею. Сейчас везде, я не знаю, раньше этого не было. Сколько коллег везде это, фотографии всякие, э, ну всякие это просьбы, что э, коллега помоги, помоги, выручи. Я кроме этого еще и так э, под, э, жертвовал, э, давал. Не меньше тысячи гривен было в газетах объявлено, и так наличными давали. Почему в Украине так много сырит и калит? Неполноценных детей народ Это все руковод руководитель, а главное это виноват президент. Президенты, которые избираются, он ничего не обещает. Президент должен знать хорошо народное хозяйство, должен знать хорошо медицину, должен знать хорошо сельское хозяйство. Я, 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 я окончил сельскохозяйственный институт заочно. Я сельское хозяйство знаю на пять. Это он должен предвидеть, смотреть как развивается э, в стране государство. И должен бороться, чтобы была честность, чтобы не было зла, злости. Сколько они там, эти партии между собой, сколько это тасуется. А толк-то какой, за что они тасуются. Это должно быть конкретно, что вот я так... Э, так сделаю, и оно так, так и будет, не будет это. Например, я честно говорю, например, дай мне президентский пост сейчас, дай мне президентский пост. Я без стрельбы, без войны, русские уйдут из Крыма, русские уйдут с, с Донбасса без всякого я это мирно решу. А как это? Потому что чем больше, тем... Это надо было, это можно было не допустить до этого. Надо, а чем дальше в лес, тем больше дров. И чем дальше, тем, труд, тем труднее. Я строго эту конституцию надо записать. Если он избрали того руководителя, любого, хоть президент, хоть премьер, хоть то, если в течение года нет у него улучшения, гнать его надо ушивать оттуда, нечего ему делать. А что наши президенты делают? У них одно, у них нет, нет знаний ничего, только идти в Европу. А что такое Европа? Что это? Д -д Другого мяса они слеплены эти. Они ж такие. Надо это уметь надо предвидеть, смотреть. Как когда-то было у, у, у запорожских казаков. Вы не, не знаете? У них было такое. Атаман, соби атамана собирали. Э э э избирали там, со собирали корень, ку избирали и Там старший, который был в отаманом, в атам... в атам... в в он присматривался, кто мог бы, это, быть паном, руководить. И он говорит: йди вон Петро, до, до того, -то там у корінь и приведи його сюда. Будет он, захочет он, сможет... согласен он идти. Его ведут просто из этих, из, из простых. Его приводят, будешь, спрашивают, будешь, Если он дает согласие, я избираю, ты уже пан, все твое, там, на все хозяин, все руководи. Если у него в течение года, если у него не, не, не было этих улучшений, не было в руководстве. Его гнали позором. Вот эту корову балигу собирали, когда уже его выгоняли там, собирались эти, их собрания собиралось. И он вот эту палец там у них, и шапку это он сдавал и просит прощения, что хотел делать как лучше, но не получилось. Насчет природы тоже. Это должен тоже знать президент. Как? Природа тоже э, может влиять на это, потому что говорят, Бог там э, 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 рай и там пекло. Этого нет. Бог всегда с нами. Везде. Бог это космос. И вот это поведение людей, оно идет, в, оно и зло, и, и плохое, оно идет туда, в космос. И, и если больше зла, так оно, потому что космос, это, там зла нет, это добро, это Бог. И не как говорят, что Бог накажет, Бог не накажет всякое недомогание, это незнание человека, закона природы, насчет модного секта, что она дает. Это если она даже и женщина не забеременела, это у нее остается, это уже фундамент заложенный. И это в любое время может выявиться. Зачатие человека. Это очень тоже сложное, потому что, чтобы было зачатие, зачатие, ну, когда там это сходится, так у них должно быть добро, не было, чтобы не было у, у них никакого зла. А сейчас идет по-разному, исходятся и, и разные. Например, это это модный секс. Это страшно на это, на это. Должен быть один, один муж, непосторонний, чтобы не было вот эти, чтобы чтоб не переходило из, из от, от зла к добру, чтобы не мешало добру. И надо еще знать. Это очень много. Потому что есть у нас солнце, есть у нас луна. Солнце – это главный хозяин. Он дает всю энергию на всю землю. В общем дает. Например, муж работал там, где работал, принес деньги, отдал жене. Луна разбирается этой энергией, Луна разбирается. Это каждый, каждый Лунный месяц, они вообще то они разные, потому что в природе, в природе шаблона нет. В природе все, все разное. Хоть возьми, хоть. Листья на деревьях, вроде их много, так смотришь одинаковые, но он каждый их там триллионы, он каждый раз это меняется. И Луна управляет и всем этим. Луна управляет на Земле. Все, все мы зависимы только от Луны. Если мы законы Луны нарушаем. Значит, нам плохо. Размножение человечества это же, до, должны, знаете, в школах, у, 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 до, должны вести в школах, чтобы дети знали Потому что дети, они это же, дети дети У нас так просто не объясняется. С, с улицы там. Например, как говорят, это модный секс. Так это надо, чтобы знать. Ну, жить, быть добрым, любить людей, уважать, помогать слабым. Если, несмотря на это, например, я эти деньги отдал, я не смотрю, потому что там делать. Я, люди рождаются каждый день. И с каждым днем все хуже и хуже. Так я это дал, чтобы оно как-то... Я не знаю, как у него это будут переходить. Чтобы оно помочь этим людям. Но это надо разъяснять, чтобы не было этих коллег, не было сирот. Мы, Украина, страна богатая, у нас все есть. Только нет... Ума, нет руководителя. Украина в кратчайшие сроки может стать богатейшей страной.